Управление внутренней безопасности МВД вместе с военной прокуратурой осуществило арест восьми человек, из них семеро сотрудники подразделения роты патрульной службы «Торнадо», которые были задержаны и обвиняются, в том числе Щодо незаконного позбавления воли и тавикрадания местных жителей, их катувания, остального наверное, убийства ост... ну, и тут ряда других тяжелых преступлений. Во главе с командиром роты Русланом Манищенко. Для всех восьмерых задержанных, в том числе семерых сотрудников МВД, суд избрал меру пресечения – арест без залога. Сейчас идут следственные действия. Эта ситуация также подвергается спекулятивной атаке, как и любое такое действие в последнее время. Что дети, ребята боролись с контрабандой, именно поэтому их арестовали. Что дети, ребята, так сказать, суперпатриоты, и поэтому они не нужны Родине. Это все ложь. Каждый, кто захочет говорить такие слова, может брать доступные возможности транспорта, ехать в станицу Луганская, пообщаться там с людьми и понять, за что были арестованы эти люди. Ситуация специальная, ситуация деликатная. Спецподразделение «Торнадо», которое действовало там и сейчас существует, гораздо больше людей, чем эти задержанные. И не все они грязные милици милиционеры. Часть из них порядочные, нормальные, адекватные люди. Я хочу, чтобы процесс очищения, который мы ведем в милиции, в том числе и в передовых отрядах, которые стоят на зоне соприкосновения, не отдавался негативной тенью на тех, кто служит честным. Это очень важно. Сегодня я подписал приказ о расформировании роты торнадо, все выведены за штат. Служебное расследование во главе с руководителем департамента ДВБ уже начато. Каждый пройдет прямое собеседование. В отношении каждого будут выдвинуты или не выдвинуты обвинения. И кто-то продолжит службу дальше, а кто-то нет. Кто-то попадет под судебное преследование, а кто-то нет. Это нормальный процесс очищения. Так будет продолжаться и дальше.